Даже мертвец способен ничего не делать и ждать. Но я жив и стою на своих ногах. И если не суждено однажды умереть, я скорее сделаю это без всякого сожаления. Это даже нельзя назвать таким величественным словом. Просто мне от этого станет легче. Это игра между мной и ними, чтобы посмотреть, кто одержит верх. Я люблю красный цвет. Волосы, одежда, даже губная помада. Красный мой любимый цвет. Поэтому я разукрашивал этих уродливых шлюх их прекрасной алой кровью. Вместо того, чтобы прикрыть рану, лучше сделать ее красивее, окрасив в розовый, как цветочные лепестки. Как весело! Как же весело! Да!